эфире детские новости. Мы сейчас поговорим о природе. В каждом детском саду есть уголок природы. У нас в детском саду есть цветы, камушки, рыбки, шишки. Мы любим делать поделки из природного материала. Я с утра гляжу в окошко, дождик льет, как из ведра. Дождик льет, как из ведра. Дождик льет, как из ведра. Только выручить нас может разноцветная игра. Дай, включи свет улиткам. Сейчас мы вам расскажем о наших улитках. У нас улитки не простые, а улитки ампулярии, да? Внучка, Покажи. внучок. Вот это кто? Это внучка, это внучка, это внучок. Разноцветная игра. Никому про наш секрет не говорим. А стекляшек разноцветных набери. Ты зажмурься и 3 раза повернись. В конкурсе природы победила первая группа. На этом вся информация окончена.